Всем привет! Пришла очередная посылочка с сайта Herb. Сегодня хочу сделать распаковочку, поделиться с вами, что мне пришло. Посылочка небольшая, думаю, мы быстренько сейчас пройдемся по ней и посмотрим, что же мне пришло. Вот такое мыло. Это мыло для лица с маслом ши. Внутри оно вот такого цвета. Сейчас. Вот такое. На запах оно не очень такое сильно. Пахнет какими-то эфирными маслами. Более, ну я бы не сказала, что очень приятные э, на запах такое себе. Зубная паста. Со вкусом мяты. Посмотрим. Хорошо пахнет мятой. Думаю, хорошая зубная паста, но буду пробовать. Расскажу потом. Из бата взяла келп, это водоросль. Йод, который нужен всем. Особенно у кого проблем со щитовидкой. И второй бат тоже для щитовидки. Это тераидит. Он помогает нормализовать работу щитовидной железы. Шампунь от ABC. Шампунь с маслами. Сейчас понюхаем. Покажем. Ну, шампунь пахнет приятно. Думаю, мне понравится. Так. Масло чайного дерева от разных бактерий, грибков и прочие заразы. И ручечка, которая шла в пробниках за 10 центов. Вот такие покупочки у меня сегодня. На этом все. Буду прощаться. Все ссылочки оставлю внизу под видео. Заходите, проходите и покупайте. Сайт хороший. Продукция у них тоже хорошая. Всем пока.